Боже, о чем я думала? Уолт, прошу, давай перестанем себе врать и признаем, что тебе грозит опасность. Ты с кем сейчас разговариваешь? Кого ты видишь перед собой? Ты знаешь, сколько я заколачиваю в год? Ведь если я скажу, ты даже не поверишь. Знаешь, что будет, если я вдруг решу бросить мою работу? Бизнес такой величины, что мог бы попасть в NASDAQ, всплывет пузом вверх, исчезнет. Перестанет существовать без меня. Нет, ты точно не знаешь, с кем ты разговариваешь. Так что я подскажу. Мне не грозит опасность, Скайлер. Я сам опасность. Кто-то откроет дверь и схватит пулю. Думаешь, я такой? Нет. Это я постучу в дверь.